И как вы уже, наверное, поняли, мы сегодня сделаем тату чокер. Для этого нам понадобится вот такие вот, как бы, трубочки или как это называется. Либо еще некоторые берут такие вот нитки для бисероплетения толстые такие. Но так как у меня их нет, я беру такие трубочки. Теперь нам понадобятся вот такие ножницы. Потом чем, ну, как бы, сдвинуть эти кольца вот эти вот которые мы будем зацеплять. И давайте уже делать, наверное. Сначала нам нужно завязать узел. Но вот как бы вот так вот вы его сделали. Теперь берем одно колечко. Вот мы берем колечко. Одеваем его вот сюда. Сейчас и потом оно должно вот туда попасть. Вот сюда и мы хорошенечко затягиваем наш узелочек. вот так. И да, хочу предупредить, не обращайте внимания на этот кошмар на моих ногтях, так что, ладно, это не в тему, в общем, давайте продолжать плести. Итак, нам нужно где-то закрепить нашу эту штучку, поэтому я забыла вам сказать, что вам понадобится либо зажим, а так как у меня нема зажима, я беру прищепку. Вот что делаем сначала. Мы берем вот любую нитку, либо эту, либо эту. Я беру левую вот, тогда левая у меня. Я беру ее и вот просовываю под нитой чтобы у нас получилось вот так. Вот чтобы у нас получилось как бы вот такая четверочка. И вот эта нитка прям, точнее прямая вот эта вот ниточка, как бы так называемая, она должна быть сверху. Теперь мы берем вот эту нитку, от которой мы вот мы вот это вот продевали. Мы ее берем за конец. Вот, вот этой же ниточки. И в эту же петельку вдеваем. Вдеваем. Вот. И теперь вот у нас получается вот так. И теперь мы вот за эту держимся, за прямую, чтобы она у нас не перекрутилась, ничего не случилось, и за эту тянем аккуратненько, но не сильно, не до, ну как бы не, за, не сильно затягиваем. затягиваем. Затягиваем примерно вот так. Теперь эту ниточку ложим вот сюда, и вот такая вот петелька у нас получается. Теперь делаем ту же самую четверочку, только в другую сторону, то есть вот так. И да, у нас опять только другая уже нить сверху, а это снизу. Теперь мы вот в эту вот четверочку мы берем конец этой нити. <связь> <связь> вот. Вот именно вот этой, которую мы делали петельку. И в эту петельку засовываем. Держимся за вот эту. За вот это вот мы держимся. А за эту мы Тянем и затягиваем, чтобы петельки у нас получались одинаковые. Вот примерно так, только чтобы сейчас я затяну, чтобы оно было одинаковое, чтобы они были по размеру. Вот так у вас должно получиться. Повторяем это много-много раз. Вот что у нас получается. Вот что у нас получилось. На конце мы завязываем тоже узел вот так с колечком. И вот такой вот у меня тату-чокер получился. Итак, как закрепляю я? Я беру вот резиночки такие у меня специальные для блетения браслетиком. Но я возьму это для, для закрепок. Так. так, мы продеваем в это колечко. Вот так. И вот делаем вот такой вот. И затягиваем петельку. Перекопь петельку, петельку делаем и затягиваем. Здесь мы тоже берем нашу резиночку. И просовываем ее. Вот так. Точно так же. Вот такие вот э, как бы закрепочки есть для браслетов именно для резинок. Но мы их используем для того, чтобы закрепить наши <как> резиночки. Наш тату-шокер вот таким образом. И теперь можно одевать его спокойно на шею. Ну, я думаю, сзади это сзади там ничего страшного. Вот что у нас получилось. Вот такой красивый тату чокер. Надеюсь, вам понравился мой хендмейд и наш тату-чокер. Ну вот это всем пока.